Здорово, бандиты! Есть у нас такая услуга, я уже рассказывал, называется конкурс. Давайте подробнее, да, в чем прикол и сколько дает. Это мы делаем вот такое вот видео с розыгрышем каких-то вещей, но мы экспериментируем, разные штуки даем, чтобы подписчикам тоже не надоедало, то есть это не одно и то же. Вот, например, конкурс с двумя, собственно, каналами, да, нужно лайк, коммент, подписку сюда, лайк, коммент, подписку сюда. Конечно, скажу честно, да, вещь спорная, потому что, ну, действительно, дает много подписчиков, но часто это такой трафик халявщиков. Тем не менее, это можно окупить вполне себе. Надо уметь просто работать, нужно предлагать людям что-то интересное. Что хотел показать, ребят, вот если вы внимательно смотрите, здесь вот есть, сейчас просто, к сожалению, вот эти аннотации все. Это вот старый ролик, да, у канала Ромахи было 8321 подписчик, то есть это не, ну, это вот факт, да. Сейчас у него, вот, переиндексация, там индексация. Сейчас у него 14760. Давайте посмотрим, сколько пришло от нас с конкурса. И учитывайте, да, что конкурс был завершен 28 сентября. То есть сегодня уже у нас 30 число, то есть 2 дня как конкурс прошел, уже были подведены итоги, итоги мы подводим на стриме, это тоже ну, небольшая лишняя реклама нашим спонсорам, да. Плюс мы показываем, что действительно, то есть люди победили, кто победил, сколько получил, отдаем в прямом эфире, то есть ну, доверие к конкурсам большое, ну и соответственно мы призы отдаем, у нас куча вот этих вот пруфов там, да, что мы призы отдаем. Это все понятно, то есть заказывая конкурс у нас, вас не обманут, скажем так, то есть и подписчиков, которые к вам подпишутся, на призы не кинут. Так, есть ли в Social Blade статистика, потому что... Так, просмотры у него упали там, подписчики выросли на 505%. 6850 подписчиков он получил с... Давайте еще раз просто считаю, что тяжело разобраться сразу, да, давайте разберемся. Было 14, то есть сейчас 14760, было 8321. То есть получается, что ему пришло почти 7000 подписчиков от нас. Это с тем фактором, да, что уже... Подожди, я вообще считать-то ничего не умею, ё-моё. Давай еще раз, для глупых, да? Значит, было 4, сейчас 14760, вычитаем 8321. Получаем, да, 6000 подписчиков примерно. Конкурс был запущен 20 сентября, а стало быть 20 сентября... Где у нас 20 число? Вот оно. Угу. Subscribers 8000. Вот 20 было 8000. На следующие сутки плюс 3300. На следующие сутки плюс 2500. Плюс 449. То есть человек получил с нашего конкурса 6. Ну, то есть давайте 6400. 6000 подписчиков, да? Есть также второй канал. Это канал Арзи. Посмотрим, сколько здесь. Что-то YouTube как-то редиректит, интересно сегодня. Вот. На свой собственный YouTube редиректит через это. У него сейчас 7178 подписчиков. Сколько у него было на момент, когда мы делали спонсорство? Как-то YouTube, слушай, что-то не хочет вообще нормально работать. Так, это призы, а каналы, вот канал Арзи. У него было 1257, сейчас 7100. Ну, то есть, к нему пришло чуть... Ну, примерно то же самое. Примерно, то есть, примерно около 6000 подписчиков. Ну, по Social Blade смотреть не будем. То есть, вот, ребят, изи способ канал с нуля поднять со старта, да. Получить 5-6 тысяч подписчиков. Ну, там, конечно, как повезет, ребят, честно скажу, спонсорство как повезет. Но вот в целом я просто вам показываю конкретный кейс, да. Вот, конкретный кейс по, соответственно, по подписчикам. Такие дела, то есть, если вам интересно, то... Ну, вот у Ази, конечно, контент такой себе. Но это уже другая история. Ладно, показал. Показал.